Большой зал социально-культурного центра заполнен до отказа, однако зрители пришли не на развлекательное представление. Повод для аншлага – открытая сессия Совета муниципального образования «Крымский район». Депутаты и приглашенные гости заслушивают доклад об итогах работы властей в 2012 году и темпах социально-экономического развития района. И хоть в году минувшем в кресле главы района успело посидеть сразу три человека, за трибуной, разумеется, последний и ныне действующий глава Анатолий Разумеев. Основная тема 2012 для Крымского района наводнения. С него глава и начал. Нам всем необходимо извлечь урок из этой страшной трагедии и начать работать по-новому во всех направлениях без исключения. С большей оперативностью, ответственностью, с качественно другими подходами и другой эффективностью. В своей речи глава Крымского района отметил ряд успехов в экономике и социальной сфере. Также не обошлось и без критических замечаний. По темпам развития районного хозяйства наш муниципалитет занял второе место среди 44 муниципальных образований Краснодарского края. Хотя, я думаю, вы все прекрасно понимаете, на сегодняшний день нам пока не надо радоваться этой цифре и этому месту, потому что она во многом сегодня субъективна. Положительные темпы роста сложились в шести отраслях в промышленном производстве, строительстве, водожилья, транспорте, связи и розничной торговле. Крупные и средние предприятия района обеспечили объем продукции, работы и услуг на сумму 16 миллиардов рублей с приростом 15% к уровню 2011 года. Для сравнения могу назвать, что соседние районы, такие же как наш по численности населения и практически с теми видами производства и с теми же развитыми отраслями произвели и оказали услуг на сумму более 25 миллиардов рублей, поэтому есть нам к чему еще стремиться. Злободневных вопросов, которые необходимо решать, в первую очередь набралось немало. Это касается и животноводческой отрасли, которая пришла в заметный упадок. Так, например, из-за угрозы африканской чумы в районе, по официальным данным, осталось всего несколько десятков голов свиней, как один из выходов из ситуации развития альтернативных видов животноводства. Также глава дал поручение своим коллегам главам поселения активнее участвовать в краевых программах, позволяющих существенно увеличить возможности бюджета. В качестве примера Анатолий Разумеев привел администрации Горячеключевского района, который в в прошлом году сумели привлечь дополнительные 700 миллионов рублей. По завершении своей речи глава ответил на вопросы из зала. Касались они в основном социальной сферы. В настоящее время в Крымском районе все еще остро строить, стоит проблема обеспечения местами в детских садах наших деток. Уважаемый Анатолий Владимирович, какие меры предпринимаются для решения данной проблемы? В отношении Крымского района. Первое. Это строительство новых детских садов. Вы знаете, мы сегодня заканчиваем строительство детского сада на 107 мест в микрорайоне Озерки. И к концу этого года он будет введен в эксплуатацию. И сегодня же разрабатываем, или вернее начали разработку проектно-сметной документации на детский сад еще на 260 мест, которые планируем построить также в городе Крымске. Второе направление, по которому мы работаем, это приобретение, и на это также работает губернаторская программа, Приобретение помещений, которые не использовались ранее под детские сады, а при проведении капитального ремонта и реконструкции могут быть использованы. Как пример... Это Ваниковское сельское поселение. Вы знаете, там мы сегодня заканчиваем реконструкцию двух помещений, по 100 120 мест соответственно. И сегодня ведем работу по приобретению в муниципальную собственность помещения в станице Троицкой и в хуторе Плавновской, где планируем выполнить работы по реконструкции, воду в эксплуатацию дополнительно порядка 220 мест. В этом году мы планируем построить две пристройки уже к существующим детским садам и еще а, где-то порядка 40 мест будет предоставлено дополнительно. И вот в соответствии с той картой дорожной которая и с тем планом мероприятий, который утвержден, мы планируем ежегодно в течение 13, 14, 15, 16 годов а, дополнительно увеличить количество мест в детских садах от 400 до 600 ежегодно. Особое оживление в зале началось во время выступления Александра Пчельника, заместителя руководителя департамента внутренней политики Краснодарского края, который затронул тему зарплат врачей и учителей. К 2018 году ожидается их существенное увеличение. Так, зарплата учителя к обозначенному периоду должна вырасти до 40 тысяч рублей, а врача до 80 и более. В заключении сессии депутаты признали деятельность всей администрации Крымского района удовлетворительной. Посмотреть более подробный материал об отчете работы властей в минувшем году вы сможете на этой неделе в в 9 утра в субботу и в воскресенье на канале ТНТ «Электрон». Игорь Алферов, Евгений Белявский, Сергей Сахаров, Илья Бабушкин. Служба новостей. Телерадиокомпания «Электрон». В селе Киевском вандалы повредили несколько надмогильных сооружений. Сообщение об этом поступило в отдел полиции МВД России по Крымскому району 15 марта от местных жителей. На место происшествия незамедлительно выехала следственная оперативная группа. Данное преступление было раскрыто в течение дежурных суток по горячим следам преступники были установлены и дали признательные показания. В интересах следствия данные о правонарушителях не разглашаются. Однако, по свидетельствам селян, один из хулиганов страдает психическим расстройством. Все данные, связанные с инцидентом, подвергаются тщательной проверке. Некоторые нюансы уже известны. Будучи в алкогольном опьянении, разрушили огромные камни. Около полутора месяцев назад подобное сообщение в правоохранительные органы уже поступало. Теперь, когда все обстоятельства произошедшего известны, материалы дела будут переданы в руки следователям. Да, это второй факт. Скажу, что жители села Киевского ведут аморальный образ жизни, как бы нигде не работают. То есть от нечего делать напакостили граждан. Собран материал, сейчас ведется следствие по данному факту. Дарья Суховая, Илья Бабушкин, служба новостей, телерадиокомпании «Электрон». Сегодня, 19 марта, в Крымском районе произошло сразу два случая нового вида мошенничества, жертвами которого стали пенсионеры. Путем обмана злоумышленница завладела крупной суммой наличных. Под видом социальных работников или представителей президента женщины или мужчины приходят в дом к пожилым людям и объясняют им, что президент добавил вам к пенсии 500 рублей. Дают купюру, пятитысячную или тысячную банка приколов и просят дать сдачи. Естественно, что пожилые люди не видят различий между настоящей купюрой и купюрой банка приколов и разменивают мошенникам фальшивку. Потом мошенники также могут предложить обменять старые деньги на красивые новые, такими же купюрами банка приколов. В обоих случаях действовала женщина лет 50 среднего телосложения, лицо овальное. По информации потерпевших, была одета в серое облегающее пальто до колен и шляпку с полями. Уважаемые жители нашего района, предупредите своих родных и близких преклонного возраста о подобных видах мошенничества. И будьте бдительны сами. Если с вами случилась беда, обращайтесь в отдел полиции по телефону 02 478 85 или по телефону доверия 2 35 70. Сеть магазинов «Браво» предлагает только качественную и модную одежду и обувь для самых любимых и лучших деток на свете. Модели для мальчиков и девочек на любой возраст. В нашем магазине всегда самая последняя коллекция одежды и обуви популярных брендов для малышей и подростков. Быть модным – это ваше право. Мы ждем вас в магазинах «Браво». Крымск, улица Синева, 9, остановка Стадион, улица Комсомольская, 24, кафе Амур и Мия. Сеть магазинов «Универсал» – отличный выбор для тех, кто стремится изменить свою жизнь к лучшему. Только здесь представлен электроинструмент во всем его многообразии, а также сварочное оборудование, деревообрабатывающие станки, газа и бензогенераторы. Все необходимое для отопления и водоснабжения – культиваторы, мотоблоки, косилки, велосипеды, скутеры и мопеды. Сеть магазинов «Универсал» поможет вам избежать лишних затрат времени и денежных средств. Керхер – это качественная техника и химические средства из Германии. Для профессиональной чистки, мойки и уборки вашего дома, офиса и сада. Магазин Керхер, город Крымск, улица Коммунистическая, 144А. Телефон 918 085 5085. 085.